Всем огромный привет! Меня зовут Алена, и сегодня мы с вами сделаем еще один новогодний венок. Но я не могу его сказать новогодним, так как мне уже хочется делать цветы. Я думаю, так же, как каждому из вас, все новогодние работы мы делаем до Нового года, а потом начинаем уже готовиться к 14 февралю и 8 марта. Мне захотелось сделать венок, который я могу повесить взамен на именно чисто новогодний венок, но в тот же момент, чтобы он был зимний. Но если у вас нету венка, которого вы хотите задекорировать, такие венки продаются, они, конечно, не точно такие же, они сделаны из толстых прутьев, но тоже туда можно прицепить такие же цветы. Поэтому давайте с вами приступать и делать их. Но также, если вы не подписаны и впервые на моем канале, подпишитесь на канал, поставьте лайк обязательно под этим видео. Я буду понимать, что вам нравятся мои видео и нужно двигаться в этом же направлении. Ну а теперь давайте приступать. Ну а так как мы делаем с вами венок, в первую очередь нам понадобится сам венок. Я плела его из березовых веток еще, наверное, весной или летом. Мне притащил сосед с работы ветки, сказал, что они обрезали березу. Их деть некуда. Их было очень много, поэтому у меня получился такой кругленький диаметр 30 сантиметров. И я плела без клея, без проволоки, кроме одного но. Сверху вы видите у меня проволоку. Это я закрепляла самые последние ветки, чтобы они у меня не отвалились. И плела просто по кругу. Кстати, в следующий раз, когда я буду плести венок подобного плана, я обязательно сниму видео. И украшать я решила цветами. Цветами из бумаги. Сделаем что-то наподобие анимонов и будем использовать серебряную бумагу. Это номер 912. Это тоже гофрированная бумага для тех, кто не знает. И белую бумагу номером 600. Также для основы я буду использовать фольгу. Можете использовать конфеты, все по желанию. Делаю шарики из фольги приблизительно 1-1,5 см. Очень большими его делать не стоит, потому что будет некрасивая серединка. Делаем внутри дырочку и вставляю проволоку. Я вставляю проволоку очень тоненькую, но проволоку можно не вставлять, и если же вы будете свои цветы изначально приклеивать к самому веночку. Приклеила фольгу, теперь беру кусочек бумаги размером 3 на 5 см, и хорошенечко ее растягиваю и обклеиваю свою серединку цветочка. Все хорошо обклеивали. Теперь делаем из отрезка 3,5 на 11 см вот такую заготовку. Тоже ее чуть-чуть растягиваем, чуть-чуть подкручиваем и будем приклеивать. Обратите внимание, что приклеивать я буду именно серебряной стороной, так как гофрированная бумага с обратной стороны белая. Можете использовать нитки, я использую термоклей. Теперь переходим к самим лепесткам. Нам понадобится 10 лепестков размером 3 на 5 см. Вырезаем их в форме капельки, делаем их всех одинаковыми и растягиваем. Затем наносим снизу клей и приклеиваем. Первым рядом я приклеиваю 5 лепестков. Ну а вторым рядом приклеиваем еще 5 лепестков между лепестками первого ряда. Мы с вами уже когда-то делали подобные анимоны, поэтому я думаю, что этот цветок делается очень-очень просто. Но так как мои цветы будут сразу же крепиться на венок, я не делаю никакого чашелистика. Его видно не будет и нет смысла тратить на эту бумагу. И вот 5 моих так называемых анимонов готовы. Теперь переходим к самому декору веночка. Я изначально думала, что все свои цветы и весь свой декор я закреплю просто на венок, на проволоку и не буду приклеивать. Поэтому цветы я закрепляла на проволоку, и оказалась плохая идея, потому что в дальнейшем все равно не получилось у меня все прикрепить на проволоку. Поэтому, если вы не планируете, как я, использовать венок еще раз в дальнейших своих работах, то можете сразу же приклеивать на термоклей. Кстати, вы часто задаете вопросы о том, какой клей я использую. Я использую только термоклей. Но в своем опыте я уже перепробовала кучу клея, поэтому в одном из своих видео я хочу вам рассказать по использованию разного клея в своих работах. Ну а сейчас, пока я закрепляю свои цветы на проволоку, как вы видите, и с обратной стороны обязательно срезаю лишнее.
И уже после этого беру в руки свой любимый термоклей и начинаю приклеивать сами листья. Листья делать очень-очень легко. Я взяла отрезок 4,5 на 8 сантиметров и разрезала его. Так как бумага с одной стороны белая, мне не хотелось заморачиваться и делать его односторонним, я решила сделать так, чтобы мой лист с двух сторон был разный. Поэтому склеиваем и вырезаем форму листа. Листы в итоге у меня получились не маленькие, но смотрится интересно. Где я вклеивала по одному листику, где по два. И всего я сделала на свой веночек 8 таких листьев. Вот так уже у меня получается, свободные веточки я не трогаю. И теперь главным декором у меня будут серебряные елочные шарики. Эти шарики маленькие, не успела я купить шарики до Нового года, и получилось так, что их просто не было. Интереснее смотрелись бы шарики разного размера. Также парчевая лента, тоже серебристого цвета, так как мне хочется весь венок сделать в одном цвете. Отрезаю нужное количество мне ленты, срезаю край и закрепляю свой узелок с обратной стороны, чтобы его не было видно. А так как у меня с обратной стороны есть проволока, как раз за нее я и закреплю. И да, в своей работе я не срезала проволоку, просто когда я буду вешать веночек, я буду закрывать ее именно лентой. А теперь переходим к самим шарикам. Плохая идея меня посетила, но я хотела сделать все шарики, точнее по 2-3 штучки на проволоке, и потом именно проволокой вкрутить их в сам венок. Но по итогу этого не получилось, потому что шарики разваливались в разные стороны. И все равно их пришлось между собой склеить. Скручивала я так, где 3 разных шарика, где несколько одинаковых, разных. Короче, думайте, придумайте, как хотите. Не делала я все такие свои заготовки одинаковыми, чтобы не было очень сильно симметричным. И как я говорила, по итогу я нанесла на сами шарики клей и склеила. И уже затем, срезая нижнюю проволоку, я вклеивала в сам венок. По итогу я вклеила свои шарики в те места, где мне хотелось их вклеить, и у меня ушло их 15 штук. Так как у меня осталась лента, не люблю, когда остаются кусочки ленты, не знаешь, куда их потом засунуть. Поэтому я сделала вот такие штучки и тоже их туда вклеила. Но вклеивала я их сразу же к цветам. По итогу, мне кажется, получилась интересная композиция, вроде бы в одном цвете, но все равно хочется ее рассматривать в холодных оттенках, такой немножко зимний. Все-таки зима у нас будет до конца февраля, поэтому украшать новогодним декором мы можем свои дома еще 2 месяца. Всем отличного дня или вечера, пока-пока!